Меня зовут Настя. В прошлом году мой муж начал сильно храпеть по ночам. Причем храпеть так, как будто медведь орет. Мы с сыном, конечно, очень страдаем из-за этого по ночам. И на семейном совете было принято решение как-то избавиться от данной проблемы. От обследования в больнице мой муж сразу отказался. Поэтому мы начали искать решение проблемы в интернете. Искали препараты, которые бы нам помогли, и по большинству положительных отзывов остановились на Снорекс. Стоит отметить, что посылка пришла достаточно быстро, да и эффект не заставил себя долго ждать. В первую же ночь муж храпел значительно меньше, а после курса в 2 недели он почти перестал храпеть, так только когда выпьет немножко. Посмотрим после полного курса, как изменится ситуация.